Господин Паташов, вы сегодня хорошо играете. Пытаюсь. Скажите, а какие у вас личные планы на эту серию? Для начала хорошо бы эту игру выиграть. Но господа Двинятин и Друзь получили уже по 4 совы, а у вас пока только 3. Попробуйте догнать. Я вообще плохо считаю, вы знаете. А вы попробуйте. Севастополь. Против вас играет филолог, ваша коллега, господин Двинятин, Марина Чижавка, город Севастополь, Крым. Уважаемые телезрители, 995-8108, если вам вопрос этот понравится, 995-8109, если не понравится. Господин Двинятин, да. То. Не пишите. Внимание, черный ящик. Господин Двинятин, да. То, что находится в черном ящике, то ложится, как нежное облако, то, подобно червю, сверлит поверхность, то скрипит, как старое дерево, то прыгает, как кузнечик. Внимание, вопрос. Что находится в черном ящике согласно этой китайской поговорке? Снег, что ли? Снег тоже падает. Скользит как облако, Да, как червь сверлит поверхность, скрипит как старое дерево. Слушай, не может перо? Вот, Перо. Это самое. Ложится как... У них кисточка. Ну, кисточка, да, для туши, нет? Прыгает. Это не важно. Так, перо раз. Ложится как... Бумага может быть? Было Бумага. не ложится. Что было второе? Сверлит. Второе. Как Сверлит как червь. Как червь, что? Сверлит как червь. Это когда перо Скрипит как старое дерево и прыгает как кузнечик. подпрыгивает, да? Слушайте, а Так, палочки? время. Палочки где нет? Кисточки. Соль, что ли? Виноград. Ложится как А нежное почему она облако. Я была прыгает? мысль про платок сначала. Шелк, ребята. Шелк. Сверлит поверхность. Прыгает. Слушай, они этот самый не личинка, как ее зовут? А шелк может быть. Шелкопряд. Шелкопряд зачем? Скрипит Перо, как... которым писать. Слушайте, это просто все про шелк, на самом деле, получается. Ложится как облако, это платок, сверлит как червяк, ну а... Нет. Кто отвечает? Отвечаю я. Прошу вас. В черном ящике то, чем китайцы пишут. Кисточка для туши. Внимание, правильный ответ. Господин Двинятин, я оговорился, сказал поговорки, но вообще это загадка, а не поговорка. Но я думаю, что это не имело принципиального значения. Согласно этой китайской загадке, в черном ящике находится кисть. Стоп! Какое браво! Это не кисточка для туши. Но это кисть, Это которую китайцы... художественная кисточка. Так это не важно, они не рисуют. Так, тишина, господа. Господа, господин Козлов. Да, вот как рыба. Господин Козлов. Ну, естественно, она неправильно ответила. Естественно. Что ж вы не догадались? 4-4. Счет 4-4. Телезрители против знатоков.